Сейчас я буду делать такой вот смузи себе. Я дико рада, потому что мы смогли купить наконец-таки такой NutriBullet. Может быть, вы слышали, он мега популярен, измельчает абсолютно все, делает классные смузи, все сохраняя внутри. И вот сейчас я вам покажу, что я сюда насыпала. У меня есть очень много шпината, листьев шпината. Также здесь одно яблочко, 5 небольших фиников. Здесь у меня размороженная клубника, может быть, штучек тоже 5. Здесь семечки подсолнечника. И, по-моему, это все, что я сюда положила. Я залью рисовое молоко. Вот, будет офигенно вкусный смузи. Я сейчас все сделаю и к вам вернусь. Вот такая вкусняшка у меня получилась. Девочки, не обращайте внимания, что такой зеленый. Это типа зеленый смузи, он такого цвета и должен был быть. И это просто офигенная консистенция. Ладно, это, наверное, сейчас выглядит как реклама NutriBullet. Но, знаете, у меня до этого мой блендер обычный, он не справлялся вот с такой вот перемолкой. Например, финики у меня всегда там были такими полукусками. Этот просто монстр, он сделал все за 1-2 минуты. Я даже испугалась, думала, сейчас у меня все полетит. Сейчас я первый раз вот пробовала его и уже попробовала NutriBullet первый раз, попробовала этот смузи, и он такой вкусный. Вот клубника, финики дают такую классную сладость, он такой зелено-клубничный. Короче, дико вкусно, полезно. Теперь я таки буду делать шейки каждый день. И, кстати, у них там еще прилагается такой как буклет с рецептами. И я надеюсь, что я очень много разного всего испробую и буду вам рассказывать. Так, очередной такой смузи я готовлю. Я стараюсь сейчас пить такие каждый день. Опять в мою чашу NutriBullet я кладу 50% шпината. Кстати, шпинат и вот еще кейл — это самые-самые полезные зеленые такие вот зеленушки, которые вы можете кушать. Здесь у меня, по-моему, 4 маленьких финика, 1 банан, такая горсть семечек подсолнечника. И там вы не видите, у меня там очень-очень спелый, вообще переспелый авокадо, совсем зрелый. В общем, вот, я импровизирую, налью молока рисового и буду все это взбивать. И если у вас нет NutriBullet, вы также можете в любом своем блендере сделать такой типа как коктейльчик полезный. Я недавно узнала, что оказывается человек, который вот употребляет каждый день какую-то еду, мы оттуда не все нутриенты, да, не все полезные вещества черпаем. И вот если мы делаем такое типа как смузи, то в таком виде перемолотом, смешанном, да, мы получаем гораздо больше полезностей, в 10 раз больше, что ли, не буду врать, не помню цифру. Но, в общем, и даже у кого проблемы, например, с желудком, вам гораздо проще будет вашему желудку именно переварить даже такой вот размоленный коктейльчик. И вот что у меня получилось, такое классное зеленое чудо. И он такой нежный-нежный, и банан дает такую классную сладость и легкость. В общем, очень вкусно. Разные вариации мне нравится делать. Главное, что это очень полезно, очень хорошо усваивается. Такая бомба витаминов. И это дико вкусно, я уже попробовала. В этот раз я добавила больше молока, и у него консистенция не такая кремовая, несмотря на то, что там и банан, и авокадо. Авокадо и банан, мы знаем, да, придают такую кремовую текстуру. Приятного нам аппетита и всем тем, кто сейчас также делает смузи или просто что-то кушает полезное. Вот сейчас я сделала очередное смузи, и я уже все погрузила в такую вот чашку. Здесь у меня рисовое молоко, как обычно, шпинат. И сегодня я сделала такую простую версию, я положила туда 1 хурму. Сейчас она в самом таком тренде, в самом соку. И здесь я насыпала такой вот огромный кладезь клетчатки, это измельченные семена льна. Вот, буду я все это вместе мешать. И хурма сама по себе, она у меня была очень спелая, очень сладкая. Сюда я не кладу ни банан, ни фиников, ничего. Вот такой обычный простой вариант, но также будет вкусно и полезно. Сейчас я буду все это готовить. Такой вот классный шейк у меня получился, зеленого яркого позитивного цвета. Будем это вместе с Лешей сегодня пить. Итак, еще один рецепт полезного смузи. В основном здесь у меня опять же 50% шпината, листьев шпината. Здесь не видно, спряталось все за листиками. А вот зеленый 1 авокадо, спелый, конечно же, здесь 1 банан. И я насыпала орешки кешью немножко. И вот это коричневый порошок, довольно-таки много я насыпала. Это у меня измельченные семена льна. И они у нас богаты клетчаткой. Сейчас я все так же, как обычно, залью своим рисовым молоком и буду все взбивать.
покажу вам сейчас такой зеленый смузи, который я буду делать. Это отличный вариант, кстати, на завтрак. У меня сейчас, ну, можно сказать, второй завтрак. И на дно я положила калли, капусту такую, кстати, она у нас очень недорого стоит, даже меньше евро. Вот такой огромный... Такая огромная упаковка. Положила яблочко чуть больше, чем вот это сверху. И у меня один стебель сельдерея. Такой зеленый смузи получится. Я еще все это долью, как обычно, рисовым молоком, которое я лью во все мои смузи. Можно любое молоко использовать, или даже лучше, наверное, даже воду. Налила я сюда всю жидкость, кстати, да, и даже чуть воды сверху долила, потому что у меня закончилось молоком. И решила я еще добавить вот такие измельченные семена льна, я их часто добавляю, они богатые клетчаткой, чуть сюда насыпем. Вот такие два классных зеленых шейка у меня получились. Я уже попробовала, очень-очень вкусно. Это такой способ, если вы не любите сельдерей, то если вот так вот сделать такой микс с яблочком, еще с чем-то, получается очень-очень вкусно. Напишите, пожалуйста, может быть, где-то знаете, где можно купить именно такие вот клевые стаканы, такие классные, с ручкой, специальные для смузи. Я буду очень-очень вам признательна. Это все. Всем привет, аппетита и пока-пока.